Вот вам и 2 сентября. На улице плюс 11, то есть мгновенный скачок от плюс 34 до плюс 11. То есть сегодня заебись. Дворники не работают. То есть сегодня должен был я перегонять бэхи, но как бы у жены был выходной, поэтому 2 дня назад все это и произошло. Так, ночью у меня на заправке пропал свет, то есть заправился, сел в бричку, включая вертушок, все, блядь, света нет, ни дальнего, ни ближнего. Предохранители все целые, все вроде бы ничего не оплавилось, не обгорело, блядь. Поменял местами все реле, но ничего как бы не изменилось. То есть где-то здесь должно быть реле. Вот. То есть поменял местами релюхи, некоторые, которые одинаковые. О, заработало, блядь. То есть Жигули не перестают удивлять на самом деле. То есть поменял местами релюхи, ничего не изменилось, выключил свет, выключил зажигание, посидел, включил, завел, блядь, все, свет появился, нахуй. Но пропал как бы электроусилитель руля. Опять вот эти вот релюхи все местами между собой поменял. Блять, все заработало, нахуй. Сейчас сажусь, блять, дворники нихуя не работает. То есть, блять, пиздец. Но это все шляпа, конечно, на самом деле. Все это мелочи. Поскольку самый большой косяк, как бы... Да, блять, ты, сука. Периодически у меня... Сейчас вот такого нет. То есть, когда автомобиль стоит какое-то время без движения, все четко. То есть, никаких скрипов при повороте, ничего нет. Только стоит проехать километров 5-10, начинаются какие-то резинометаллические скрипы. О! Причем их слышно в салоне, а временами на весь район, на всю улицу. То есть не знаю, чем это связано. То ли высохла смазка в шаровой, то ли пиздец опорник. Вот сейчас опять начинается. Сейчас я вытащу телефон, сейчас бричка проедет. Что-то ни хера. Видать, еще не прогрелся. Ну, 3-й день копают что-то, блядь, песок завозят, трубу перекладывают на пластик, походу. То есть сейчас отправляюсь в деревню, буду смотреть, что там хрустит. То есть раньше такой звук появлялся только при движении назад, ну и секунд 10 при движении вперед. То есть один раз стоило сдать задним ходом, ну и при движении вперед, при повороте руля влево, вот были такие хрусты. Потом оно через 10 секунд прекращалось, ну и до очередного движения назад. Ну а после перегона BMW на следующий день все усилилось. То есть не знаю, что это, блядь. Но не думаю, что порвало лонжерон. Так, ладно. Так, что хотел сказать-то еще. Забор я в прошлый раз не сделал, потому что начался дождь. Сейчас вот должен тормозить, и должны быть хрусты на всю улицу. Не знаю, слышно, наверное.
То есть сейчас еду за гвоздями. Будем делать забор из говнопалых и пылесосных шлангов. Ну и посмотрим заодно. То есть при движении подвески на прямом руле звуки практически не слышны, только при повороте направо. То есть у нас сегодня на самом деле короткая программа по немножко сделать забор и посмотреть, что за хруст. Вот опять дождик начинается, то есть пиздец. Лето кончилось, ребята, нахуй. Хорошо, что перегнал Бэху успел, но как бы запуск черной Бэхи из Иванова под вопросом. То есть есть ли в этом смысл ковыряться под дождем, хотя она как бы на ходу была, условно, 4 года назад, когда я ее там поставил на прикол. Ну, то есть с момента покупки я как бы калиной не занимался. Масло, бензин, и то масло один раз поменял. А так бензин и все. Ну. Больше я никуда не лазил, капот не открывал. Ну, за исключением вот этого вот блока предохранителей, блядь. Сидел, наверное, час, блядь, колдовал здесь. Местами все менял. Ну, то есть это... Если у вас вот такой вот логотип, то знаете, что это корыто ломается даже стоя в гараже, блядь. То есть назад я сдаю. Не знаю, слышно эти звуки, нет? То есть, блядь, скрипы. Ну, пока что в салоне, не на всю улицу. Ну и на машине как бы прокатился всего ничего, буквально, ну, километр максимум. То есть при езде на более длинной дистанции начинается, блядь, просто пиздец нахуй. Ну, то есть я сегодня шприцик как бы взял. Попробуем проколоть шаровую, закачать туда масло. То есть скрипы у меня дважды были такие в жизни. Один раз на четырке, когда я думал, что это сайлентблоки, блядь. Ну, а второй раз на Логане, нахуй. То есть высыхает смазка, вроде пыльник целый, блядь, воды нет, нахуй. Ну, там, блядь, пластилин, блядь, вместо смазки, нахуй. Ну и как бы херачит все, блядь. Скрипит, пердит, блядь. Но едет, пока что едет. Поэтому, если у вас такой значок, это как бы даже совсем неплохо. То есть АвтоВАЗ, не ссы, доедем, ёпта. Так, ладно, что-то я тут распиздился опять. Конечно, такие вот звуки, они, блядь, даже не знаю, где искать. То есть вроде как снизу, а вроде как и опорнику пиздец. Хотя руль не закусывает, ничего, блядь. Все то же самое. Все, блядь, грибной пошел, сука. Пиздец. Блядь, тут вообще пизда, нахуй. Как это, блядь, как он называется? Проливной, блядь. Ну, то есть не знаю, как бы я сегодня перегонял Бэху, нахуй. Наверное, бы оставил до следующего года. Сейчас что-то закончился. Как-то полосами идет, но здесь уже, блядь, прошел, я так подозреваю, блядь. Ну, то есть в такую погоду я обычно готовлю автомобили к зиме, нахуй. На свежем воздухе. Ну, в деревне дождя пока что нет, но ветрище, блядь, пиздец. Блядь. 70 еду, у меня багажник завывает, как будто я 130 херачу.
если будет дождь, то будем затачивать цепь бензопилы с Косторама, поскольку я пару дней назад налетел на гвоздь. То есть при постройке забора, который я хочу сегодня, там пролета 3-4 сделать, просто деревья, блядь, на метр не шевелятся. То есть надо будет столбиков 5 каких-то отпилить. Ну, из брусков сделаю временку, так скажем. Но нет ничего более постоянного, чем временные, как показывает практика. Он, пес, бегает, бэху ищет. Ну, то есть вот этот самый бугор, куда уперлась бэха, правым колесом. То есть здесь, блядь, ну, сантиметров 35, наверное. Где-то отсюда ее начал затаскивать колесо. То есть правое колесо уперлось, развернул ее вправо на всю. Ну и поскольку я газовал, порвал лонжерон, то есть здесь вот, если смотреть, перепад примерно полметра высоты. То есть по асфальту ничего бы, наверное, не порвало. Но это не точно. Так, движочек у меня тут лежит. Накрытый, надо будет его перенести как-то. Главное, чтобы пупок не развязался. То есть ветер, блядь, пиздец. Даже березу, блядь, загибать на метр макушку. Ну, дождя пока что нет. То есть надо сейчас будет прошприцевать шаровую, пробрызгать силиконом соленблоки сначала, поддомкратим, посмотрим, нет ли там каких-то разрывов на лонжеронах или еще на чем-то. Но потом будем шприцевать. Так, колеса пока не спустила. По правой стороне, я имею в виду. Ну и левый и задний тоже. То есть простучал его молотком в накачанном состоянии. Песчинки под давлением, наверное, вылетели. Ну и все стало чики-чики. Так. То есть у меня вот такие вот бруски есть. 100 на 100. Из них, наверное, буду делать столб. То есть от угла, наверное, и прям нахуй до сюда захерачу. Блять, собаки убежали, блять, суки. То есть, сколько они тут? 3 метра, наверное. То есть будем пока их. А вот эти вот горбыли будем на перекладины использовать. Ну, а доски как бы старые оставим. Будем отколупывать. Я гвоздей килограмм взял на 50. То есть запиздячим сегодня. Не знаю, то ли здесь калитку сделать, целиком пустить, то ли здесь сделать по ширине машины. Типа ворот, но без петель. Просто обозначить. То есть кабачки надо тоже вытаскивать. Здесь вот огурец потерял в свое время. Вот такая вот херня, блядь. С ладонь, блядь. 20 сантиметров, нахуй. Как кабачок, блядь, лежит. То есть они вот с этим кабачком соревнуются, кто вырастет больше. Ну и перцы надо тоже срывать, поскольку ни хера они уже не вырастут. Ну и то, что покраснеют на грядке, тоже как-то не верится. Блять, конечно, баклажаны вот только цвести начинают. Ну, то есть, еще раз напомню, опоздал я по срокам примерно на пару месяцев. Эх ты, блядь, какой большой. А какой. То есть на этом кусту уже 3 баклажана. Вот 4-й тут маленький, с мизинец. То есть, может быть, на этих даже есть где-то, но
Попробуйте, если только сделать какой-то парник. То есть, блядь, перцы поперли, блядь, перцы такие мужчинские, нахуй. С руку, блядь. Ну все, блядь. То есть, по посадке я в этом году опоздал на 2 месяца. То есть, могло быть уже все нахуй в баклажанах просто, блядь. Ну и вороны тоже кабачки вот так и стоптали. То есть, какие цветки успели опылиться, там кабачки есть. Какие не успели, все, блядь, кусты повяли, нахуй. Ну, и табак надо тоже убирать. Кстати, у меня тут огурец еще один вовсю херачит, блядь. Вот это маленький. То есть, как-то я тут высаживал. Семена как-то прорастают непонятно. То есть, один вылез на 3-й день росток, а у другого как бы через 2 месяца, блядь. Как-то непонятно. То есть, сажал 2 куста огурцов. Но там как-то затесался 3-й, через месяц спустя вылез. Ну, тут уже тоже ловить, я думаю, нечего. Думаю, завтра будем все убирать отсюда, культивировать на зиму, наверное. Или чуть попозже. Поскольку земля здесь говно. Ну, то есть она практически белая. Смысл тут культивации я не вижу. То есть надо или каких-то опилок сюда херачить, поскольку земля, ну, просто, блядь, как бетон, нахуй. То есть ее поливаешь, все, блядь, на следующий день бетон, нахуй. То есть надо ее как-то рыхлить или же прокультивировать с опилками. А на следующий год на каждую херню мешка по 2, по 3 перегноя. Ну или же просто рассаду сажать в лунки с каким-то черноземом, не знаю. То есть перцы в этом году, конечно же, порадовали, но баклажаны... Баклажанов не будет. То есть пока я там с забором конаебился, у меня не было ни грядок здесь, ни хера ничего не было. То есть где-то в середине, в конце июня я только начал все высаживать. Короты тут лютуют. Кстати, вот начал поливать. Блять, опять он, сука, вот в одном месте вылазит козлина, нахуй. Я уже, наверное, сюда ведро земли в свое время засунул, блядь, один хер он лезет, блядь, надо арматурину, что ли, воткнуть. То есть, где-то летом в начале был такой-то отросток. Начал поливать и за месяц вырос на 70 сантиметров. То есть, кроты, я думаю, полезут через месяц. Тут будет просто, блядь, минное поле. Так, ладно. Начинаем заниматься калиной. Если будет дождь, сразу заточим цепь. Ну, а поскольку у нас тут бруски, сразу будем бурить, вкапывать, нахуй, перекладины херачить. То есть сотки у меня есть. 50 их взял. Тут надо, наверное, на свое место поставить. Вот так. Вот так вот. Вот так вот. То есть тут, блядь, забор надо. Хотел я как бы вот так вот сделать. Потом подумал, что, блядь, смысла нет. Короче, херачить шлангом, блядь. Ну, то есть, по сути, в этом году я тоже ни хера ничего не сделал. Кроме соседского забора, блядь. Ну, здесь еще можно все вот эти вот ямы от колес вот этим песком все завалить. То есть здесь когда-то было неровно, но поскольку были тут какие-то бугры, пришлось мне все выкапывать, подкапывать, чтобы легче затолкать. БМВ. То есть вот эту вот нору раскопали мыши, нахуй. Что под Архангельской бэхой такая же земля была, вся перерытая под днищем.
что здесь. То есть мыши тут, блядь, жируют вовсю. То есть это говно надо тоже будет все как-то кораблями, наверное, распределить, чтобы все было ровно. Чтобы на следующий год все заросло. Ну, а запускать в этом году бэху или нет, не знаю. Пишите комментарии. Можно, конечно, завести, посмотреть, что с движком. Возможно, все заработает. То есть, на мой взгляд, там или проблемы с распредвалом, или же с клапанами. То есть при перегоне из Иванова до Коврова все было тихо, движок работал, просто, блядь, шептал нахуй. После простоя в сыром гараже 4 года залил еще масло. Так, масло какое у нас там? Синтек, блядь, пятихат, по-моему. Что там, 490 рублей за 4 литра, полусинтетика. То есть залил, что-то, блядь, движок как-то подстукивал, блядь. Не понравилось мне, как он работает. Думал даже, что провернул вкладыши, но давление масла как бы не горело, поэтому я на удачу газ в палас и похуярил, блядь. Ну, проехал я примерно километров 30. Поставил, и так она у меня тут 4 года отдыхает. Кстати, он когда бэху перегнал, целая тележка, жена нарвала укропу. То есть, вот сколько тут? Литровая банка семян укропа. На следующий год будем сеять. В этом году у меня даже укроп, блядь, не вырос. Не созрел, так скажем. То есть, блядь, пока ебался вот с этим забором, блядь, соседским, свои дела как бы они стояли на месте. То есть людям сделал заебись, себе нихуя ничего не сделал. Ну и стрелы от лука надо тоже все распотрошить. Там должно быть семена, черные такие семена. То есть хочу попробовать на следующий год посадить лук-севок, получить. Не знаю, получится, чего нет. То есть такие вот, блять, то есть такие вот зернышки там находятся от 2 до 4 в каждой такой вот коробочке. А в деревне Гадюкино идут дожди, блядь. То есть будем ждать, пока вот все вот это вот все не пройдет стороной. Ну и пока идет дождь, сейчас наточу цепь. Да, походу это надолго. То есть сегодня по прогнозу сильный дождь. Весь день, блядь. Ну, то есть цепь после встречи с гвоздем. Конечно, была у меня мысль, что я цепану гвоздя. Когда начал пилить наискосок. Вот как, блядь. Ну, то есть левым зубьем кранты. Правый еще более-менее, можно сказать, даже не тронутые, но левый все. То есть сейчас снимаем цепь, обезжириваем ее в бензине, затачиваем, промываем паз шины от песка, ну и ставим все назад. Итак, спустя часа полтора состояние краба. То есть, блядь, ходит все ходуном туда-сюда, но это не причина скрипов. Так, хотел еще показать состояние подушки коробки. То есть вот здесь вот так металл оторван. Здесь то же самое. То есть подушку надо будет менять. Но это также не причина скрипов. И вот видим, что гайка, она как бы ни хера не затянута. То есть у меня тут какое-то время херово включались передачи. То есть, блядь, как в пол, нахуй. Но за 2 дня до перегона как-то все
нормализовалось. То есть как на новой, одним мизинцем все переключается, но где-то, блять, в этом месте, нахуй, на мой взгляд, щелкает. Но здесь щелкать может только шаровой, на мой взгляд. Ну или же опорнику пизда, блять. То есть, конечно, снять бы стойку. Но сейчас попробую для начала шприциком захерачить какую-нибудь ВДшечку под кожух. Точнее, под пыльник. То есть что-то тут щелкает. Попробую шарову помонтажить. Ну, то есть при повороте щелчки идут вот здесь. То есть вот эта вот херня, она как бы с заеданием крутится. И нашел, что пыльнику рейки пизда, блядь. То есть, наверное, придется снимать, поскольку здесь целиковый как бы идет. Блядь, сука. Ну, или же тупо ставить защиту. То есть я как бы по пыли не езжу, но это не щелчки от рейки. Хотя тоже как бы такой момент неприятный. Так. Не знаю, как показать. То есть, когда нагрузка идет, прямо здесь вот щелчки. Сейчас попробуем. Получится, нет? Ну, то есть, что-то не щелкает. Не знаю, по какой причине. То есть, когда только машину поднял, вот так вот пальцы поставил, прям так, хуярит, блядь. Так, ладно, давайте побрызгаем, где можно побрызгать. Ну и шприцнем, где можно прошприцевать. Спустим машину на землю, покрутим, подоригаем, покачаем. Возможно, звуки уйдут. Но что-то на шаровый не похоже. То есть, на мой взгляд, или шток стойки, или же опорник. Кажется, нашел этот пидорский звук. Ебучий опорник. Так, не знаю, где у меня был такой ключ, спецсъемник, то есть высокая головка на 22, там прорезь под такую вот хуйню, но сейчас я ее не нашел. То есть попробовать сорвать гайку, но смогу ли я ее потом опять завернуть. То есть можно было болгаркой срезать вот эту головку, приварить какую-то хуйню, здесь какой-то ключ поставить, но электродов сварочных у меня нет. То есть где-то вот в этой втулке резиновой чего-то там, блядь, скрябает нахуй. То есть не в шаровое дело. Не, нихуя шаровая. То есть где-то здесь
То есть где-то хуярит. Но самое интересное, что шток-то у меня вылез, а его надо как-то в опорник, блядь, засунуть. То есть залазит он, блядь, с натягом, нахуй. Сейчас буду ебаться, блядь, поскольку стяжки у меня в городе. То есть надо сейчас щипцами как-то за край вот этого штока его туда выдвинуть. Потом потихонечку спускать домкрат и направлять шток, чтобы он залез у меня в отверстие, блядь. То есть пиздец, а геморрой себе нашел. Прям на ровном месте, нахуй. То есть сейчас попробую засунуть стойку назад. И будем снимать шаровую. Так, еще 1,5 часа спустя кое-как засунул шток. Пришлось из гвоздей делать такие вот хомутики, стяжечки. То есть пиздец, нахуй. Если у вас нет стяжек, в подвеску даже не лазите. А то какая-то неудача может вас сильно огорчить, и вы впадете в уныние. Лично я здесь уже приготовился ночевать. То есть, блядь, геморрой полный, нахуй. Ну, а день, к тому же, уже близится к концу. То есть, на мой взгляд, я сегодня успею только снять шаровую. Что-то смазал я всю вот эту приблуду и скрипеть перестал, блядь. По крайней мере, на месте. Не знаю, попробовать прокатиться, что ли. То есть вообще тишина. Буду ставить до завтра. Завтра надо будет менять ремень ГРМ. Ролик, блядь, просто, сука, умирает, блядь. Особенно холодную, когда заводишь с утра, это, блядь, жопа нахуй. То есть думаю, что еще километров 100 отъезжу и завтра поменяю ГРМ и ролик. Пока мне тут, блядь, все не рассыпалось. То есть с момента покупки я тут практически нихуя ничего не делал. Ну, свечи поменял, да масло, блядь. Ну и все на этом, как бы. То есть эксперимент продолжается. Хотя вроде есть перчатки, блядь. Но они как бы лежат. Так, ладно. Завязываем с калиной. Сейчас попробую успеть сделать до темно забор. Ну, еще надо будет отрегулировать клапаны, блядь. Но это потом. Сейчас первоначально замена ролика. Ну и ремня тоже. Потом будем уже менять опорники, сайлентблоки, рычага, ромашки, крабы, блядь. Ну, то есть пиздец. Это Жигули. И от этого никуда не деться. Так. Цепь я заточил. Или наточил. То есть все четенько. Можно пилить. Ну и специально, если Георгий Мина смотрит до сих пор. Так, спустя час. Радуга. Аж 2. Так, ладно, все это лирика. То есть здесь вот трипер весь убрал. Поставил новые столбики из брусков. Сейчас вот этот трипер разберу. От перекладин отделю. И буду уже приколачивать на свои места. То есть не стал тут ничего делать. Возможно, попозже вот это вот все тоже поменяю. Опять дождик начинается. То есть тут
особо не разгуляешься, блядь. Весь день какая-то шляпа, а не погода. Ну, думаю, сегодня до темна. Кстати, дождь пошел, и радуга стала ярче. То есть, думаю, что до темна я успею все зашить. Пыль от трипера. То есть, думаю, еще у меня час в запасе есть. Ну так, чисто символический забор. Так, спустя еще час, не знаю, будет видно или нет, то есть 4 пролета зашил. Осталось 1,5, то есть время 8 вечера, уже вообще ни черта не видать, даже гвоздей. Такую тут калиточку сделал, 1,5 метра, наверное, чтобы тут культиваторы возить, да тележки всякие. То есть, по сути, сегодня я ничего не сделал. Ну, благодаря своей глупости. То есть, в очередной раз полез куда-то, не убедившись, что у меня все есть необходимое для этого. То есть, то же самое, что и с перегоном второй бэхи. То есть, приехал, все накачал, подцепил почти что. Но оказалось, что нет ключа зажигания, поскольку руль был заблокирован. Ну, а на этом я свое видео заканчиваю. Всем пока. Это был видос по подведению итогов лета.